А вот Сеня. Нагулявшийся вчера, он спал как суслик. Он храпел, как, я не знаю, динозавр какой-то, честное слово. Меня мама плохо слышит. Спрашивает, говорит, Сеня спит? Я говорю, ты не слышишь? Я говорю, он храпит на всю комнату. Вот иногда я думаю, что плохо слышать, это хорошо. Не слышишь то, что тебе не надо. Сеня? На, я тебе взяла вкусняшку, на. Конфетка ты моя сладкая, да. Да. Да, ты мой хороший. Прилетел вчера. Косточку ему вчера положили. Он такой, ура, ура. Я за этим и рвался домой. Я знала, что меня тут косточка ждет. Нагрызся, даже кушать не стал ничего больше. И спать ушел. Сеня? Да ладно, есть еще, на. Сеня? Ну, он такой, я к тебе подходил, ты мне ничего не дала. Сеня, на. Ты мой гимнаст. Ты мой носик сладкий, боженьки.